Алюминиевые топливные баки для автомобилей Scania. Именно про эту категорию топливных баков мы поговорим в нашем сегодняшнем обзоре. Вы на канале компании Бакор, меня зовут Руслан, погнали! Такой европейский автогигант, производящий тягачи и грузовые автомобили, как Scania, я думаю, не нуждается в представлении. Очень качественные, очень надежные автомобили. И с точки зрения топливных баков у них есть только два варианта. Это два типа размера, которые относятся... Первый тип размер 670 на 700, он относится к большегрузным тягачам, да, трассовым тягачам. А вот второй размер 505 на 700, он относится уже к низкорамным Scania. Это автовозы различные, да? Это вот второй такой типа размер. У нас есть в линейке завода Бакор есть и этот, и тот типа размер. И единственное различие все будет в литраже, который зависит от длины. Да? То есть тут будет меняться только длина, как у этого типа размера, так и у этого. То есть вся линейка всех баков там, от 150 до 900 литров она присутствует и соответствует каталожным номерам как по габаритам, так и по расположению всех технических отверстий. Но давайте по порядку. Топливные баки изготовлены из алюминия марки AMG3 толщиной 2,5 мм. Причем по бокам с торцов баков используется алюминий толщиной 3 мм для придания большей прочности и жесткости. Внутри баков располагаются перегородки, которые проварены полностью по контуру, их можно даже будет видеть вот здесь вот по следам от проваров. И количество перегородок зависит уже от длины. Например, в этом баке их 3, в этом их 2. Но технологи наши рассчитывают их, исходя из длины, и так, чтобы бак имел надежную жесткость и прочность. Что касается технологических отверстий, то в зависимости от модели, которая, как я уже говорил, классифицируется литражом, да, объемом. Есть сверху три отверстия. Первое — это горловина. Она расположена так же, как и на оригинальном баке, в том же месте. И горловина комплектуется крышкой Scania. Вот такая вот крышка Scania резьбовая. Она с ключом идет и имеет вот такой вот язычок для защиты от попадания воды. Когда она закрыта, она просто вращается, но не откручивается. Когда открыта, уж понятное дело, она открывается. У всех крышек баков Scania имеется цепочка. Это очень удобно для того, чтобы, когда вы приезжаете на заправку, просто открутили, откинули, не нужно думать, куда положить эту крышку, чтобы ее не потерять, что-то испачкать. Откинули, спокойно заправились и поехали дальше. Одним из обязательных также отверстий является отверстие под топливозаборник, да, если это основной бак. И обратите внимание, что производитель позаботился о том, чтобы в бак не попал посторонний мусор и заклеил это отверстие такой вот наклейкой. Здесь стандартное отверстие, звездочка под евротопливозаборник. Также сверху есть третье отверстие для баков Scania, но характерно это отверстие с резьбой под сапун. То есть на всех баках Scania стоит свой сапун здесь сверху, и вот имеется вот такое вот отверстие с резьбой. То есть с родного бака можно сапун будет сюда переставить без проблем, по резьбе он подойдет. Также хотелось бы обратить внимание, что у баков Scania есть одна характерная черта такая, да, если можно так сказать, у них своеобразный профиль. То есть сверху верхние вот эти вот закругления, они имеют радиус поменьше, чем нижний. То есть внизу он практически полностью скруглен, да? Вот. И здесь у нас, у завода Бакор, на обоих этих баках, на обоих этих профилях используется именно вот эта ключевая особенность. Она говорит о том, что бак можно поставить на свои кронштейны без доработок. То есть он встанет, можно использовать как свои родные кронштейны, так и хомуты. То есть старый бак снимаем, новый ставим на свои кронштейны, хомуты, и все замечательно подойдет. Если же вам нужен бак увеличенного объема, то надо будет тогда уже добирать кронштейны производства Бакор. А они, хочу отметить, отличаются по габаритам, по форме, однако этот профиль на них также подойдет и встанет. Поэтому вам уже решать, либо
ставить увеличенный бак, используя свои родные кронштейны, да, добавляя кронштейны производства Бакор, либо полностью менять свои родные на все кронштейны завода Бакор. Тут уже выбор за вами. Еще одной особенностью баков Scania является то, что снизу всегда два отверстия. То есть одно отверстие с выдавкой под топливозаборник, своеобразный стакан, да, отстойник, и второе отверстие под подключение дополнительного бака. То есть зачастую на автомобилях Scania установлены сразу два бака, и они соединены через перелив. Ну, кто-то ставит с помощью кранов, кто-то через перелив, но, как правило, это все устанавливается через перелив. Здесь идут болты 22 на 1,5 с медной шайбой, да, чтобы устранить течь в этом месте. Что касается хомутов, то на Scania они составные, из двух частей состоят. То есть верхняя часть крепится к верхней части кронштейн, да, нижняя, соответственно, к нижней. И уже на углу бака они как бы соединяются. То если посмотреть на хомуты производства завода Бакор, они цельные. И здесь есть один нюанс. Хомуты бакоровские, они не подходят на оригинальные кронштейны. Они были сделаны под кронштейны производства Бакор. Поэтому, если вы хотите установить бак на свои кронштейны, но при этом поменять ленты, то ленты вам нужно будет приобретать оригинальные. Такие ленты подходят только к кронштейнам Бакор. Это очень важный нюанс, обратите, пожалуйста, на это внимание. Первое, на что хотелось бы обратить внимание, это вот на такой документ. Это паспорт топливного бака. Он укладывается под упаковку каждого алюминиевого бака. Здесь на первой странице завод Бакор расположил декларацию Таможенного союза, заявляя о том, что продукция сертифицирована, гарантия на алюминиевые баки 3 года. Второй немаловажный момент в паспорте – это условия эксплуатации. Здесь производитель вам сам советует, рассказывает и рекомендует, как нужно ухаживать за баком, чтобы он прослужил вам как можно дольше. А это важно. Есть такая вот страница с контактами и ссылками на наши социальные сети, где вы можете посмотреть какую-то дополнительную интересующую информацию. Есть страница со схемами установки и подключения топливных баков. Она тоже может пригодиться. А еще есть вот такая вот страница. Это приятный подарочек. Это бонус на следующую покупку в размере 500 рублей на покупку нового бака. Вы можете использовать ее самостоятельно, либо подарить друзьям, знакомым, коллегам и так далее. Согласитесь, приятно. Топливные баки с производства выходят в надежной упаковке. Например, у стальных баков это плотный картон, в который оборачивается бак, фирменная пленка с символикой Бакор и стрейч-пленка. По краям укладывается жесткий картонный уголок, чтобы уберечь бак, его торцы от потертостей и сколов. И даже не распаковывая бак, можно увидеть на нем вот такой опознавательный стикер, на котором видна вся основная информация. Это применяемость, габариты, литраж и даже штрих-код международного формата. А вот алюминиевые баки упаковываются вот в такую надежную упаковку. Это деревянная обрешетка, с помощью которой производитель постарался максимально защитить бак со всех сторон. Потому что если вы будете заказывать доставку транспортной компании, а они возят сборные грузы, то неизвестно, в каком состоянии этот бак может к вам прийти без такой жесткой упаковки. И что самое главное, для вас она совершенно бесплатна. Не нужно будет доплачивать деньги за нее при заказе доставки транспортными компаниями. Ссылка на этот товар будет в описании к данному видео, перейдя по которой на наш официальный сайт завода Бакор, вы можете приобрести его любым удобным для вас способом. Также на сайте присутствует возможность оформить беспроцентную рассрочку без комиссий и переплат. Проценты за вас заплатит производитель. Забрать этот товар можно в любом из наших филиалов, либо заказать доставку удобной для вас транспортной компании в любой город России или стран СНГ. Отправка осуществляется в течение суток после оплаты. А в нашем московском филиале есть замечательная возможность забрать купленный вами товар в любое время дня и ночи, будь то праздники или выходные. Как это работает? После оплаты ваш персональный менеджер отправит вам комбинацию цифр, которую нужно будет ввести в кодовый замок постамата. После введения дверь открывается, и вы забираете купленный вами товар. Все просто, удобно и доступно. А еще на нашем сайте вы можете приобрести такие товары, как топливные баки для малотоннажных автомобилей, для внедорожников, из стали, из алюминия, пластиковые крылья для коммерческой техники, среднетоннажных автомобилей, полуприцепов. А вместе с топливным баком для своего автомобиля вы можете у нас приобрести и топливный фильтр разной степени очистки и от любых производителей. Конечно же, в нашей линейке есть еще и вот такие вот алюминиевые отбойники с одной полосой, с двумя, 1,5-метровые, 3-метровые. Есть для легковых автомобилей вот такие вот автобоксы пластиковые. Ну и, конечно же, мы не могли обойти стороной и инструментальные ящики. У нас их тоже огромная линейка от самых разных производителей Италии, Турции, России, из стали, из пластика, из алюминия, из нержавейки, что называется, на любой вкус, цвет и кошелек. А еще по заказу мы можем изготовить различные топливные масла и гидробаки
для спецтехники, для гидрофикации с различными входами, выходами, трубками там дополнительными. И можем даже изготовить вот такие вот небольшие маленькие баки для картингов. Это не говоря уже о том, что у нас, конечно же, есть все комплектующие, необходимые для установки топливных баков. Если вам понравилось данное видео, пожалуйста, поддержите нас лайком. Чтобы не потерять его, подписывайтесь на наш канал. А если мы что-то забыли рассказать об этом товаре, то пишите вопросы в комментарии, мы с удовольствием на них ответим. А на этом у меня все. Пока!